Привет, Арми. Мне кажется странным, как некоторые фанаты Джокера настаивают на том, что в шоу, которое продвигает компания, показаны настоящие отношения между ними. Они принимают как должное то, что видят, настоящую любовь, хотя на самом деле это всего лишь часть проекта, созданного компанией. Есть видео, где Чимин и Чингук склоняются друг к другу, но прямо перед ними режиссер, контролирующий съемку. Видимо, сцена получилась не такой, как хотела съемочная группа, и ее пришлось переснять. Такие ситуации ясно показывают, что это не было спонтанно, это было частью работы, частью сценария и частью системы, которая контролирует каждую деталь. В подобном шоу всегда работают камеры, персонал корректирует ракурсы, проверяет выражение лиц и переснимает сцены, если это необходимо. Все созданы для того, чтобы продать контент, взаимодействие, химия, нежные моменты, все, что нужно, чтобы заставить зрителей воспринять конечный продукт. Такова природа шоу, которое снимается и контролируется каждую секунду. То, что мы увидели, было профессиональной игрой, а не свидетельством личных отношений. Теперь, если сравнить это с моментами, которыми Тэкук делился с нами в последние несколько месяцев, различия разительны. Первое, что бросается в глаза, это отсутствие съемочной группы вокруг них в этих роликах, ни студийного освещения, ни режиссера, ни официальных камер. Только Чингук и Тэхён, снимающие на свои телефоны, в ситуациях, когда они выглядят расслабленными, свободными и далекими от давления работы. Яркий пример – день, когда они появились вместе в спортзале. Тэхён снимал на свой телефон, пока они оба тренировались. Никто не контролировал сцену, никто не режиссировал. Они просто делились обычным моментом, показывая, насколько комфортно им вместе, даже в месте, где каждый из участников обычно тренируется отдельно. Были также моменты, когда они, казалось, ели вместе, что-то простое, снятое ими самими, без всякого намерения играть. Эти небольшие моменты раскрывают динамику, которая кажется более искренней, потому что не привязана к рекламному графику или потребностям конкретной концепции. Еще один момент, вызвавший много обсуждений, произошел в самолете, когда Тэхён сел на колени к Чингуку. Это не был контент для программы или материал, подготовленный компанией, это личные видео, записанные в действительно приватной обстановке. Естественность взаимодействия ясно демонстрирует, что это не игра, не постановочная сцена для определенной аудитории, а то, что произошло между ними естественным образом. Ни один из этих моментов не призван никого убедить, и они не предназначены для продажи какого-либо конкретного образа или концепции. Это просто фрагменты повседневной жизни, которыми они сами решили поделиться, не стремясь ничего доказать. Именно поэтому многие поклонники Тэкука видят в этих жестах признаки близких отношений, и они кажутся подлинными, созданными вне поля зрения камеры. В отличие от искусственного контента, где каждый жест может иметь коммерческую цель, то, что мы видим в личных видео Чингука и Тэхёна, не несет в себе подобного замысла. Они не играют роли, они не следуют сценарию, и они не играют ради определенной концепции. Их близость кажется естественной, спокойной и неизменной. Любовь Тэкука всегда выделялась своей естественностью, ее не нужно защищать, потому что каждым жестом и действием они сами демонстрируют силу своей связи. Их совместные моменты говорят сами за себя. Простые, но значимые ситуации, которые раскрывают глубокую привязанность и доверие, которые могут быть построены только со временем. Один из часто приводимых примеров – это то, как, в отличие от других участников, Тэхён и Чингук не только появляются друг у друга в Инстаграм, но и отмечают друг друга. Это может показаться мелочью, но в отношениях, за которыми пристально следят, каждый публичный жест имеет значение. 4 года назад Тэхён опубликовал фотографию, сделанную во время выступления BTS на шоу Джеймса Кордена, в небольшой фотобудке, рассчитанной только на одного человека. На фотографии Тэкук непринужденно делит пространство с Чингуком. Тэхён сидит на коленях у Чингука в позе, отражающей повседневную близость, естественность и почти инстинктивность. Хотя руки Чингука не видны, поза Тэхёна ясно показывает, что он держит Чингука за талию, небольшая деталь, которая превращает фотографию в момент, наполненный интимностью, спокойствием и теплом. 2 дня спустя Чингук выложил свои фотографии того же дня, отметив Тэхёна. В посте видно, что они ужинали вместе в романтическом ресторане. Место было недешевым, и казалось, что оно было выбрано специально.
Сам Чингук решил поделиться этим моментом, как бы подчеркивая, что, хотя они и сохраняют свою приватность, они не полностью скрывают свое время, проведенное вместе. Отметина на щеке Тэхёна, оставленная Чингуком, воспринимается как небольшой, но личный жест, почти как молчаливое послание «мы вместе». Такой жест говорит об отношениях, которые не являются секретными, но и не выставляются на показ, а бережно поддерживаются. Мы бы мало что знали об их интимных отношениях, если бы они сами не решили ими поделиться. Точно так же мы бы не узнали, как они провели эти долгие часы в самолете, если бы Тэхён не поделился культовым видео, где он тихо сидит на коленях у Чингука, прислонившись к его груди, молча, дышит в унисон, чувствует себя комфортно и синхронно. Именно эти моменты заставили многих поклонников Тэхёна поверить в их отношения, не из-за теорий, не из-за чрезмерного анализа, а потому что они оба были влюблены. А потому что то, что видно, настолько последовательно. Речь идет не о оправданиях или объяснениях, речь идет о наблюдении за тем, как они взаимодействуют, непринужденно, без принуждения, со спокойствием людей, которые хорошо знают друг друга. Для многих поклонников Тэкук представляет собой собрание воспоминаний. Это передает близость, общие привычки и чувство защищенности от совместного пребывания даже через самые простые жесты. Когда речь идет о той любви, которую испытывают к Тэкуку, речь идет не о создании чего-то несуществующего или преувеличении ситуации, речь идет об эволюции их отношений с течением времени. То, что мы видим, это не публично объявленный роман, это связь, построенная на общих переживаниях, повторяющихся жестах и том, как два человека остаются связанными, несмотря на постоянно меняющуюся обстановку. Особенность Тэкука заключается не в одной вирусной сцене. Это общая закономерность, которая постоянно проявляется, постоянно, и ее трудно игнорировать. Есть преемственность в том, как они ищут друг друга, как они разговаривают и как они двигаются вместе. Это постоянство имеет больший вес, чем любые слухи, потому что оно основано не на предположениях, а на реальных фактах, без необходимости преувеличения. Тэхён и Чингук прошли через множество этапов, как участники группы и как личности. Они выросли, графики изменились, расстояние то появлялось, то исчезало, но каждый раз, когда они вместе, они возвращаются к той же динамике, никакой неловкости, никакого напряжения. Именно эта естественность определяет Тэкука для многих поклонников. Для тех, кто следит за этой историей, самое важное не поиск доказательств, а распознавание конкретных моментов, безмольных взглядов, неподготовленной близости и понимания, которое возникает благодаря простым жестам. Это не драматические моменты, это небольшие действия, повторяющиеся годами, которые создают настоящее доверие. Это доверие очевидно в том, как они делят пространство, как в повседневной жизни, так и на публике. Они могут быть окружены толпами, находиться в центре внимания и при этом сохранять свой собственный, неповторимый стиль взаимодействия. И именно поэтому многие фанаты продолжают доверять их чувствам, потому что им не нужно оправдание, они просто наблюдают. Даже когда предпринимаются попытки преуменьшить увиденное, ясно, что Чингук взаимодействует не со всеми одинаково, как и Тэхён. Дело не в заявлениях об исключительности, дело в уровне доверия, который очевиден. Именно это различие делает отношения Тэкука одними из самых обсуждаемых в фандоме, не из-за теории, а из-за последовательности их действий. Do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love.